Что за донат был? Там у Марго день рождения, кстати. Идем дальше. Ну что, поздравляем Убер Маргинала с днем рождения. Маргинал, желаю тебе клевую телочку. И чтобы хуй стоял 10 лет еще. Маргинал, Обермаргинал, с днем рождения, да спасет тебя Бог. Пусть твоя душа попадет в паучий рай. Ты же знаешь, да, в христианстве про паучий рай. Где он находится, а? Знаешь, знаешь? Да, нигде. Марго, тебе наконец-то исполнилось 12 лет, и пипка твоя наконец-то уже может стоять, знаешь, Марго, наконец-то. Поздравляю тебя с 12-летием, Анатолий. Ты замечательный стример, для 12 лет ты показал нам, что такое, ну, настоящий уровень стриминга. Марго, спасибо тебе. Спасибо тебе за то, что ты есть. И продолжай быть таким же веселым, таким же замечательным человеком. Вот, я считаю, вот так надо поздравлять Марго. Я сегодня буду целый день просто иногда поздравлять Обермаргинала. Анатолий. Анатолий. Поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. И хочу подарить тебе мою книжку «Вечный Путин». Приезжай, я тебе ее вручу со своей подписью. Там будет написано «Моему любимому Анатолию». Короче. И такое сердечко будет в виде члена, короче. Я не знаю, как тебе такое, Анатолий. Смотри, книжка «Вечный Путин», реально. Охуенная книга, одна из самых лучших в России вообще изданных пока что в бумажном виде. Лучшая русская литература, Анатолий. «Вечный Путин». Как тебе такое? Поздравления кверх ногами, записываем, друзья. Анатолий, эта стойка на руках посвящена тебе. Сейчас, смотри, я сделал букву А, я сделал букву Н, я сделал, блядь, букву Т. Блядь, сейчас, тупо смешно. Сейчас. Анатолий, с днем рождения, Анатолий. Анатолий, Убер Маргинал. Блять, я сейчас все нахуй собью здесь. Тихо. Ты, конечно, считаешь, что китайская и индийская философия — это не философия. Но сейчас, Александр Шадов, для того, чтобы поздравить тебя с днем рождения, сделает колесо сансары. Блять, я давно не делал колесо. Сука, я боюсь. Колесо сансары, блять. Опа! Опа! Колесо сансары было сделано. Обратное колесо сансары сейчас будет, блядь, не сбить бы все нахуй. О, хуя, у меня под дверью-то это делать надо, блядь. Чё это за крал? Днём рождения, что это, блядь? Днём рождения, меня, блядь, в наушниках играет музыка, я её не слышу. Я эту хуйню слышу зато, блядь. Которая даже, блядь, это не за стеной, не в соседней квартире, блядь, снаружи, нахуй, происходит, твою мать. Дрова, что ли, пилит, блядь, под дверью? Я понять не могу, что это за срань. Раздуватель листвы, нахуй. Просто, блядь, я Марго, не знаю. Ёб твою мать. Какая хуйня, это ж просто ебанусь, может. Тебе целых 12 лет. Сука. Анатолий, с днем рождения. Блядь, это ж как в Фейсбуке. Поздравляю я тебя. Анатолий, молодец. С днем рождения, паук. С днем рождения, куколд. С днем рождения, Анатолий. Здоровья тебе, здоровья, всего самого лучшего. Пусть твоя, там, не знаю, сестра, мать, отец, все будут счастливы, Анатолий.
Пусть все будут счастливы. Ты замечательный, потрясающий, добрый и умный человек. Мы хотим побольше твоего контента в дальнейшем слышать. Такого контента. Твой хороший контент нас всех очень сильно радует, Анатолий. Спасибо тебе большое. Трансфлограмму сейчас в скайпе, что ты, блядь? С днем рождения, Анатолий. Ёб твою мать, серьезно, что за хуйня-то? Ну, блядь. Анатолий, я не перебиваю, все хорошо, Анатолий, давай. Не перебивай меня, не перебивай меня, я тебя выкину. Анатолий, ты привела пример, ты привела пример, ты, блядь, тупая пизда, привела, блядь. Анатолий, да. Привет. Могу ли я провести диалог? Твой талант общения с девушками нас поражает, Анатолий. Всегда общайся так с девушкой. Анатолий, с днем рождения. Анатолий, привет. Значит, по днем рождения, Анатолий, днем рождения тебя, днем рождения, Анатолий, Анатолий, днем рождения. Пусть у тебя когда-нибудь уже появится девушка, Анатолий, но можно и сразу трех мужиков. Почему бы и нет? Ты кто такой? Я тебя в первый раз в чате вижу. Александр Шадов, уважение. Здравствуй. Прояви ко мне уважение, Анатолий. Подписку купи нахуй, как бы, хотя бы. С днем рождения. Пусть подписку пиздец. Купят все. Какой все купят хуй, подписку, блядь, Анатолий. Ко мне пришел внезапно, блядь. Вот. Я ты не молодец, знаю, Анатолий. Ты шикарный контент-мейкер. Как бы ты крут. Видос, где, Анатолий, ты где крут. Я над Кодзимой ржу. Анатолий. Пришел, блядь, уважение. Анатолий. Хуение. Да. Вы видите это говно, блядь? Это просто пиздец ебаный. Анатолий, с днем рождения, поздравляю я тебя. У меня давно в штанах завелась зеленая змея. Короче, Анатолий, как ты заебал, блять, хорош. Спасибо за твой контент.